Моя первая ночь в Калифорнии, и я не знаю, куда я еду. На самом деле я очень устала, я просто хочу где-то остановиться, но для этого мне нужна теплая погода. Я бы точно не смогла проехать это на скутере. Ну что, я подготовилась к самой безлюдной дороге. Вот у меня канистра бензина. Взяла водички, потому что на 100 миль там ровно ничего. Ни магазинов, ни отелей, ни заправок, вообще ничего. Все как я люблю. В этой дороге, конечно, прекрасно все, кроме нереально сильного ветра. Честно, я думала, меня унесет обратно в Орегон. Кто бы мог представить, куда доедет этот маленький скутер? Я оказалась в очень необычном доме, совершенно случайно. Я ехала по лесу на юг Калифорнии и думала, что просто переночую в палатке где-нибудь в диком месте. Но так как ночи холодные, я решила попытать удачи и найти вписку по каучсерфингу. Я нашла одного человека и написала ему заявку. Причем он был онлайн на сайте 2 месяца назад, а я писала в последний момент. Утром я выезжала и в тот же день отправляла заявку. И я не рассчитывала, что он меня примет, конечно. Я уже приметила себе кемпинги, и вдруг он мне отвечает, но говорит, что у него нет места дома, у него уже есть гости, но он может найти мне каких-то друзей, у кого остановиться. Я согласилась, и он предложил мне остановиться дома у его мамы. Его мама живет на огромном ранчо, в доме, похожем на музей. Я живу в очень красивом особняке, таком как в музее. Мне выделили вот целую комнату, и я приехала на 1 ночь, но мне предложили остаться на 2. Приехала вся семья, ее сыновья с женами, с детьми, я тоже со всеми познакомилась. Какой кайф гулять босиком по траве. Она такая мягкая тут. И женщина, у которой я живу, она невероятная. Она очень добрая. Мы как-то нашли быстро общий язык, пропустили вот эту всю стадию притирки и сразу затронули глубокие темы, которые могут обсуждать только женщины. И мы несколько часов в первый день, когда я приехала, просто общались о жизни. И такое никогда бы не произошло, если бы я просто остановилась в отеле. Ой, сколько лошадей, я не увидела даже. Коняшка. Да. Ну вот, новое утро. Мне сейчас нужно решить, куда я еду. Я вообще не знаю, поеду я в сторону Сакрамента или я поеду к озеру Таха. Сейчас мне нужно будет сесть, посмотреть на карту еще раз, может отправить пару запросов на каучсерфинг. Но вначале я пойду сделаю себе кофе.
ручеёчек это. Очень интересно все получается. Я сегодня собрала вещи и собиралась ехать в сторону озера Тахо, продолжать свое путешествие на скутере, но семья, в которой я остановилась, неожиданно предложила мне снять машину и отвезти мой скутер напрямую в Сан-Диего, потому что на озеро Тахо надвигается сильный шторм, будет снег в горах. Я на самом деле очень этому рада. Я просто не могу дождаться, пока я где-нибудь не остановлюсь на недельку, на две, чтобы мне было как минимум тепло спать. И хочется просто отдохнуть, потому что я еду без остановки с мая. Я как прилетела в США, я вот еду. Причем приземлилась я в Лос-Анджелесе, доехала до Майами, потом я доехала на север до Южной Дакоты, проехала весь север, опять спустилась на юг, почти в Лос-Анджелес. То есть я вот так вот всю Америку проехала, считаю. That continues just like it's always continued in a completely new way. In Jesus' name, amen. Amen. Раннее утро, туман. Мне дали перчаточки, вот такие пакетики, которые согревают руки. Я еду в Рино, и там меня подберут мои друзья на машине, погрузят скутер в машину, и мы поедем в Сан-Диего. В Калифорнии очень много горячих источников, и мы поехали их искать. Что самое крутое, они тут дикие и совершенно бесплатные, и больше похожи на теплую лужицу, чем на спа. Но я люблю такие места, ведь в них тебя ничто не отделяет от природы. Look, girls, this canyon, that's where the water came through. And here we are in the most beautiful part of California. It's getting crazy up there. Сегодня выпал снег уже, очень холодно, и мы едем в Сан-Диего. А по дороге посмотрим кучу красивых мест. This is so cool out here. Мы приехали на Краули Лейк. Тут вот такие колонны. Прямо возле берега озера. Они из какого-то песчаника такие рассыпаются. Самое удивительное, что это все естественное, природное. Такими блоками оно выросло как-то. Очень странные штуки.
Такое ощущение, что ты где-то в египетском храме древнем. Right on the beach. All natural. Naturally made. Вон там в горах творится что-то не очень теплое. Дальше мы поехали в лес с самыми старыми деревьями в мире. Мы приехали в новое место. Тут очень старый лес. Некоторым деревьям больше 3000 лет, даже больше 4000 лет. Это бристол-конские сосны. Самому известному дереву Мафусаил примерно 4850 лет. Только представьте, оно старше египетских пирамид и Римской империи. Здесь на высоте 3000 метров холодно и почти не идет дождь, а почва бедная и каменистая. Зато тут нет насекомых и мало пожаров. Растут деревья медленно, всего по миллиметру в год. Из-за этого их древесина становится очень плотной и смолистой, а значит почти не подверженной гниению. Следующая остановка – Алабама Хиллз. Вы наверняка видели это место. Тут снимали сотни фильмов, от старых вестернов до «Железного человека» и «Джанго освобожденного». Я не ожидала, что Калифорния будет настолько холодной и настолько красивой и разнообразной. Тут невероятные горы, огромные, со снежными шапками. Тут так много интересного. Я ничего не читала про штат. Я люблю приехать на место и изучать его уже, когда я там. И Калифорния меня очень удивила. Ребята довезли меня к себе домой в город Карлсбад. Это где-то в часе езды от Сан-Диего. И живут они в 5 минутах ходьбы от пляжа. Изначально мой план был отдохнуть пару дней и продумать маршрут по Калифорнии или, может, ехать в Аризону. Но чем больше я листала карту и смотрела прогноз погоды, тем меньше мне хотелось куда-то ехать. И вот сейчас я чувствую, что это путешествие, оно немного исчерпало себя для меня. Я от него получила все, что хотела. Я преодолела свой страх вождения. Я провела целое лето на природе в палатке. Я встретила очень классных людей, увидела национальные парки, о которых мечтала. Но сейчас мне хочется чего-то другого. Мне хочется остановиться где-то, может, даже в больших городах, слетать к друзьям в другие штаты, может, где-то поработать, найти какой-то волонтерский проект. В общем, немножко заземлиться хотя бы на месяц, перевести дух, переварить все эти эмоции и немного побыть наедине с собой, как-то организовать, что ли, свою жизнь немножко. И так интересно получилось. Дорога будто решила сама, когда мне нужно остановиться. Потому что, когда я ехала по Орегону, даже несмотря на то, что там было очень холодно, я
все равно наслаждалась своей поездкой. И я планировала и дальше смотреть места, ехать вот так с палаткой. И как-то внезапно мне перехотелось, я очень устала. Устала именно от такого формата путешествия. Конечно, я не прекращу путешествовать, я делаю это уже 9 лет, и мне кажется, уже нет пути назад, когда ты так долго проводишь в дороге. В любом случае, сейчас я сделаю перерыв, надо всем хорошенько подумаю, а потом мы увидим, что я буду делать дальше.